солнце взошло. Многие ли из тех, кто видел этот восход, доживут до ночи? А теперь к оружию! Давайте укрепим наши сердца, вспомним о Риме и подумаем, что мы можем сделать для него. А потом мы исполним свой долг и постоим за честь Рима. Враги уже поставили у стен внушительные осадные башни. Готовьтесь к кровавой битве. Лестницы уже стоят у стен, но римляне не боятся сражаться на улице. На укрепление. Стены пали, и боги покинулись.
Вражеский полководец убит. И сейчас его люди боятся вас. Настало время форсировать атаку.
Ждем приказа. Враги пока... Это момент... Полководец! Марш! Император! Император! Господин! Император! Атаковать врага! Победа! Господин! Приказы! Наши враги ждут! Отряды по моему приказу! Отряды марш! Отряды! Отряды вперед! Отряды! Отряды быстрый марш! Отряды, двигайтесь, двигайтесь! Отряды, двигайтесь, двигайтесь! В атаку! Наполнили ужасом сердце вражеского полка. Отряды! Отряды! Руководца. Теперь он бежит с поля, как последний трус. Преследуйте их и вытесните с поля боя. Готовы!
Победа! Приказы? Вперед! Укрепление! Император! Император! Вперед! Ждать моих приказов. Вперед! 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 Шевелись! Быстрее! Доблестный полководец погиб. Его войска решили с мужеством. Ах, лучше бы он остался.
эту область. Господин! Атаковать врага! Ваша честь. Полководец! Господин! Вперед! Приказы! Марш! Отряды, двигайтесь! Двигайтесь!
вражеский полководец убегает. Настоящие вожди вообще так себя не ведут. Но во время битвы и вовсе невероятно. Вражеский полководец убит. И сейчас его люди боятся вас. Настало время форсировать атаку. Отряды по моему приказу! Вперед! Марш! Уходим! Вперед! Марш! Уходим!
Слава богам! Вражеский полководец мертв. Его люди знают, что их судьба решена. Победа! Полководец! Приказы? Атаковать врага! Марш! Марш! Марш!
Вражеский полководец убегает. Настоящие вожди вообще так себя не ведут. А во время битвы и вовсе невероятно. Отряды! Вперед! Полководец уже лежит мертвый. И все это из-за его собственной глупости. Его люди утратили мужество. Это была не...